обидно. Позапрошлом году выиграли с большим счетом, уверенно лидировали во всех матчах. Все матчи, с которыми мы с ними играли, мы все их побеждали. До коленки не грозали, почему? Ну, уверенность была, мы должны были побеждать. Ну, усталость, сильная усталость. Тяжелый матч против Финляндии. Не знаю, чего не хватило. Сами виноваты, ошибки допустили в первом тайме. С угловых эти микроголы, как говорится. Ну, что поделать? Just because we are the winners. Мы радовались, потому что мы на самом деле победители. Мы приехали сюда победить, и теперь мы победители.